Вітаємо вас, любов'ю Ісуса Христа, любі наші телеглядачі. Сьогодні на тему сирідства хочеться подивитися з різних сторін і з'ясувати, чи вона має відношення абсолютно до життя кожної людини. Сьогодні в гостях нашої телепередачі президент міжнародного благодійного фонду Час допомагати Вадим Дахненко. Вітаємо вас, Вадима Йосиповичу. Добрий день. так, от дітей, які втратили обох батьків, називають біологічними або ж круглими сиротами тих, в кого немає одного годувальника напівсиротами. Існує ще й таке поняття як соціальне сирітство. Тобто, батьки, які ведуть аморальний спосіб життя, не виконують належним чином виховання своїх дітей. Про це ми неодноразово вже говорили в наших телепрограмах. Сьогодні хотілося більше торкнутися такої теологічної теми, як духовне сирідство. Коли і з яких причин воно з'явилося на землі. Ну, я думаю, що і зрители, і наші Ця проблема зникла практично з самого рождения коли Когда Бог общался з першою такою хорошою сім'єю в прохладі. Дня они приходили, Адам, Ева, это наши праотцы, они приходили в прохладе дня, общаясь с Богом лицом к лицу. Я думаю, что это прекрасное было время для этой первой уникальной семьи. Но однажды в их жизнь вошел грех, который разделил эту семью с Богом. И в дальнейшем уже произошли такие духовные проблемы. Ну вот, мы стали рождаться в Адамовом теле, уже унаследуя эту греховную природу от своих проотцов ну вот и я думаю, что одним из таких тоже уникальных не очень таких хороших, может быть, событий было, насколько развивался грех, что рождение первенца в этой семье, это родился, я думаю, долгожданный ребенок, это был первый ребенок на земле, его назвали именем Каин, но ну вот и настолько было ужасно, я думаю, матери и отцу пережить, что этот их первенец убил второго своего родного брата, настолько вот развивался очень страшно, стремительно грех. И вот этот грех он разделил э, уже духовные сферы человека и общения. И, конечно же, Бог э, уже дальше произвел свое действие. Они должны были уже работать, зарабатывать э, в поте лица хлеб свой, трудиться. Mm -hmm. ну, вот. ну и в дальнейшем уже начались такие от семейных проблем. Что сделал дьявол? Он разделил, порвал, так, разделил отношения человека с Богом. Посеял сомнения в сердце Евы. Конечно же, и Адам показал себя не твердым, таким убежденным духовным человеком. Он должен был как мужчина, как глава семьи поставить преграду, оградить и свою жену и в дальнейшем не пустить грех в свое сердце. По тому з самого начала, от та проблема зниклана, і потім всі потомки Адама та Єви стали духовними сиротами, Безусловно. безусловно. хоча в світському розумінні поняття сирітства приходить з вини виключно батьків. Ну чи в разі їх смерті, чи коли вони дійсно не задовільняють всіх тих потреб дітей, їх позбавляють батьківських прав. А от коли ми унаслідували це духовне сирітство, воно відбулося не по причині вини батька Бога, а саме виключно з причини людей, чи не так. Конечно же, безусловно так, потому что Бог сделал все, абсолютно все, что зависело от Него. Но Он создал человека свободной воли, то есть с правом выбора. Ну вот. И один из таких прекрасных стихов библейских из Второзакония говорит о том, что я предложил тебе проклятие и благословение, жизнь и смерть предложил я тебе. Да? Угу. И потом в дальнейшем Бог дает совет, избери жизнь, дабы жил ты. И потомство твое. То есть в лице Христа избирают люди Христа, они избирают жизнь, да, вечную жизнь. И, в, в, и если отец делает этот выбор, родители этот выбор делают, то большая вероятность того, что и, и дети придут к Богу, и будут благословения распространяться и на, на всю семью. Причем милость еще Божья состоит в том, что он проклинает или э, наказывает, скажем так, до четвертого рода, uh -huh. так? а мілують до тисячних родов, то тобто, і в этом теж милость Божа. А взагалі, як дивиться Бог батько на своїх дітей-сиріт? Яке в нього серце по відношенню до них, не дивлячись на той вибір, який ми робимо в житті. <реку> <реку> ну, знаєте, я сам отець, у мене чотири дітей. Як ми відносимося к своїм дітям? Я думаю, навіть цікаво то, що. мы больше занимаемся с теми, кто, ну, как мы говорим, вредный, да, или непослушный, говоря, да, мы больше уделяем ему внимание, мы больше его как-то любим и радуемся, когда тот самый непослушный, вдруг ты сказал, а он все сделал. Для нас это неописуемая радость. Мы больше радуемся из-за того непослушного. Поэтому Бог, Он любит всех людей. Для Него нет каких-то приоритетов, что вот, допустим, президент, или есть там другие какие-то философские школы, или направления в религии, ну вот, которые реинкарнацию предлагают, ну вот, что вот ты сегодня будешь таким, если будешь хорошо вести, в следующем рождении ты будешь. Нет. Бог абсолютно по-другому смотрит. Он смотрит с любовью, да? Он есть абсолют, он есть любовь. И Бог через Иоанна, через апостола любви тоже говорит, что Бог есть любовь. Он любит всех и ждет всех, и готов принять всех людей, независимо от сословия или там, общественного положения. Вы хотите сказать, что статус духовного сирийства можно изменить и перейти в категорию детей Божих? И это, снова же, исключительно зависит от решения человека? Конечно же. Вы знаете, мне нравится, когда вот встречаются два человека, и один спрашивает, как ты живешь? Он говорит, ну, по милости Божией. Ну, так часто вот при встрече я даже угу. сам живу, может быть да. <свят> да, живу по милости Божией. А другой посмотрел на него и говорит: ты знаешь, по милости Божией живут сегодня и убийцы, и наркоманы, угу. и воры. Все люди по милости Божьей живут. Но Бог нам дал повеление жить не по милости, а по Евангелии. То есть Бог дал определение, как жить человеку на земле. Ну вот. Если мы будем жить по его законам, по его принципу, вот это то, что хочет Бог, как отец. Когда человек меняет этот статус, за каких обстоятельств? Вот вчера еще сирота, а сегодня уже Боже дитя. Ну, вы знаете, процесс усыновления придуман не людьми. Он создан Богом. Бог, видя греховность человека проявил свою благодать на благодать. Он послал своего сына. Благодать, что мы вообще живем, что мы вот благодать, что мы дышим, видим, слышим, и в этом благодать Божия, милость Божия. Но Бог послал еще своего сына, сына, сын стал сиротой сам, оставив дом, оставив своего отца небесного, и осиротевший пришел на грешную землю и пришел с одной великой целью. Я хотел бы, имея возможность, вот Библию взять и прочитать просто одно из мест, их много очень, но одно из мест, которое мы можем прочитать в Галатах, 4 глава, 4 стих, мы знаем, кто читает послание к Галатам, оно написано в Галаты, церкви, которая как бы хорошо она приняла эту весь евангельскую, они приняли Бога в свое сердце, но вот эта суета, сует общество, другие проблемы, да, mm -hmm. они повлияли и, и такой ключевой стих этой, этого послания. Он говорит, что вы хорошо шли, кто вас остановил? То есть вы правильно шли по дороге в небо mm -hmm. в правильном направлении, но ну, вот что-то у них произошло. Но ну, вот здесь вот есть в четвертой главе 4 стих и далее написаны вот такие, например, слова. Но когда пришла полнота времени, Бог послал Сына Своего Единородного, который родился от жены, починился закону, чтобы искупить подзаконных, дабы нам получить усыновление. А как вы сыны, то Бог послал в сердца ваши Духа, св Сына Своего, вопиющего, ава Отче, посему ты уже не раб, но Сын. Если сын, то и наследник Божий через Иисуса Христа. Читко Бог... прозвучало слово усыновление. Да. И вот этот процесс усыновления это уникальный процесс, когда человек, живущий на земле, перестает быть не только творением по отношению к Богу. Бог сотворил человека, Он Творец, Он сотворил нас всех. Но Он переходит в другой ранг гораздо выше ступенью и становится не творением Божьим а с сыном. Не рабом, а сыном. Конечно. Не сиротою, а дитиной. Да. И, и, и там написаны очень хорошие слова «Ава то есть «папочка», да, уменьшительное, ласкательное, такое очень дорогое слово, которое произносит ребенок по отношению к своему родному отцу. Он говорит не просто «папа», а говорит «папочка». И вы знаете, что чем уникально мне нравится это еще место? Вот кто был в Израиле, может быть, или столкнулся с израильским народом, что меня удивляло, до сих пор многие евреи становятся на колени. Они набожный народ, они молятся. И вы знаете, что многие евреи до сих пор говорят: Бог Авраама, Исаака, Иакова наш Бог. Но представляете, мы не из израильского народа. Но сегодня Бог дал нам такую привилегию, что мы становимся на колени. И как Иисус учил своих учеников, говорит: молитесь же так, отче наш, да. И у нас какая привилегия? Мы можем назвать своего небесного Отца Отцом. Он дал нам это право. Почему? Потому что тот человек, который приходит к Отцу, тот человек, который сотворил первый достойный плод, плод покаяния, да, так говорит Библия, Слово Божье, тот человек, который не только знает, что есть Бог, а знает его как Отца, вот тот человек уже по-другому живет, он может на любом месте остановиться, позвать, помолиться, попросить Бога о прощении, о милости. А руководстве в жизни это очень другой статус, абсолютно другой статус человека на Земле. И это желание Бога, и Бог послал Сына именно с этой целью, чтобы нас усыновить, чтобы мы при жизни нашей не остались сиротами. Коли на землі тут, під час нашого існування хтось вирішить всиновити дитину, звичайно, органи влади дають відповідний документ, чи ну, якась в небесній канцелярії в Бога печать, коли там стверджується цей факт усиновлення. ти можеш цим вже твердо розуміти і користуватися в житті. Когда людина звертається к Богу з першої простої, іскринь, чистої молитви, молитви покаяння, Бог говорит, что вы запечатлены Духом Святым там в небесах. То есть образно говоря, мы так говорим, что вот там есть книга жизни. У каждого человека есть своя собственная жизнь. И вот эта книга открыта, мы в Откровении читаем, и там записаны имена и очень много хороших песен. Ну вот и одна из них, которая говорит о небе, о небе говорит, что там на небесной перекличке буду я. Mm -hmm. А мы говорим, что когда вот придем мы в небо, Бог поставит нас, и Он скажет: "Вадим, ты где?" Я скажу: "Я здесь, Иисус. Mm -hmm. Я с тобой. Вот я твой сын." Ну, вот и это право. Я понимаю, что я даже я сейчас понимаю, что я недостоин называться сыном Божьим. Like я кожна людина. Я недостоин быть и иметь такого самого прекрасного отца. И сейчас недостоин. Но не не я это решил. Я сделал то, что смог, а Бог мені дав такое право називати його отцом. Як цей акт синівства, прийняття синівство, впливає на наше фізичне життя тут на землі? Не тільки, так як ви сказали, там в небі буде наше ім'я з вуст Божих, але відчуваємо якісь можливо і тут Боже відношення іншим. Ну, звісно же. ви знаєте, що. Когда-то вот справочник атеиста, да? Я так и был. Э, да, он и сейчас есть, очень интересно, будучи христианином, я когда-то его открыл и, и начал читать, кто такие, например, там христиане да, вот. Угу. Ну вот. И очень много справочник атеиста дает ä, такое пояснение, найдете в библиотеках, они еще есть. А, Но ну, я нашел когда-то у себя дома и прочитал. И вот э, атеисты аргументировали стихи из Римляна что вот, вот эти вот христиане или сектанты, как и штунды, как-то называли по-разному, и до сих пор называют некоторые mm -hmm. людей, которые верят в Бога, искренне верят в Бога, они приводят такой пример, что это страшные люди, они в жертву дают своих детей. И вы знаете, основывались на том стихе, который записан в послании к римлянам. И там написано «Представьте ваши тела в жертву живую, святую». Для благоугодного, для разумного служения Богу. Да? Вот это первая и главная задача. Человека, который приходит к Богу, отдать свое тело, отдать свою жизнь на служение Богу. А служение Богу заключается в служении людям. Да? И служение Богу, Он заключил всего лишь... Ну, такие, оно заключается в заповедях. И Бог уникальным своим образом свел вот эти 10 заповедей, которые, на которых основаны все были конституции, всех государств, все законы это основа была, которую дал Бог. А она-то в принципе казалось бы ну, очень простая. Первая заповедь возлюби Бога всем сердцем, всем разумением, да, и ближнего, как самого, как самого себя. Вот это принцип того, что мы говорим, что отдайте вот свою жизнь, отдайте свое тело, представьте свое тело для служения не себе, не телу, не даже родным и близким, которых вы можете очень любить, а Богу. А Бог вам подскажет, как служить и родным и близким, и своим собственным детям, и своей собственной стране. Ну, от, і так далі, і буде розширяти ваші приділи. А тепер про і так далі. Про те служіння, яким власне ви займаєтеся. Тобто є категорія людей, які можуть щось робити, а є ті, які не можуть цього не робити. Наприклад, служити дітям сиротам ви до якої категорії людей себе віднесли б сьогодні? Я отношусь до тієї категорії людей, о которой написано так. Якщо розумієш, добро і не робиш, то Бог говорить, це грех. Ну вот, я думаю, что мы живем в непростое время и сегодня. Оно по-своему, каждый этап становления или государства, или жизни человека, он по-своему сложный. Сегодня, плюс к тем сиротам, которые были у нас в стране, я имею в виду физические сироты, да, добавилось еще очень много в связи с ситуацией на Востоке. И сегодня мы расширяем служение детям-сиротам, которых добавилось. На бумаге, может быть, их, ну, на бумаге их примерно 100 тысяч. Такую статистику дает... Загальная статистика. Да, такая статистика сегодня в Украине. Их было немножко меньше, сейчас чуть-чуть больше стало. Ну вот. Но наши интернаты, они переполнены. И трагедия наша сегодня в том, что очень много социальных сирот. Сегодня мы живем в непростое время, когда рушится институт семьи, когда нивелируется институт семьи, когда узаканиваются однополые браки, и это к нам идет навалом. Ну вот эта лавина идет скоро она дойдет до нас, этот ужас весь. Бог сотворил мужчину и женщину, и вот это полноценная и нормальная семья. Но сегодня Европа уже, например, думает по-другому, заканивает э, грех практически. Ну вот. У нас сегодня ситуация еще такая, что мы можем сократить число сирот и должны это делать. И теперь хочется я каким чином? же а эти сироты не только социальные, биологические, но еще и духовные. Конечно, конечно. Тут есть несколько направлений. Я бы разделил вот то, что вы сказали, что есть духовные сироты. Это люди, которые сегодня не знают Небесного Отца. Ну вот Их много у нас, хотя у нас христианская страна. Им можно порадовать, ну как насквозь принять Иисуса в свое сердце конечно, и перейти да. в ранг Сына Божьего. Да, это мы делаем, это наша жизнь, это свидетельство, это наше общение. И результат общения с взрослыми, с любыми категориями людей – ну вот даже с властью общаясь, да, все равно мы стараемся рассказать о том, чтобы они задумались о своих личных отношениях с Богом. И если они это сделают, они могут увидеть не несоответствие своей личной жизни с той жизнью, которую бы хотел в них видеть Иисус. И, может быть, они сделают правильный вывод, и когда-то встретятся здесь, на земле, кто в 30 лет, то в 40, кто в 16, 20, чем раньше эта встреча произойдет, тем меньше греха произойдет в их жизни, и жизнь страны улучшится. Это одна категория людей. Другая категория социальные сироты. То есть есть родители, но родители не занимаются своими детьми. Надо чем заниматься? Надо заниматься этими родителями. Чтобы они помочь. приняли Бога Опять в свое же, сердце. Да. Опять же, конечно, и когда они поймут, что это Бог им дал детей, для того, чтобы они их тоже привели к Богу. Бытует сегодня мнение такое, когда ты зовешь человека к Богу, он говорит, да, мне уже поздно, вот лишь бы дети мои или внуки мои, вот они пусть идут. Люди понимают, что жизнь с Богом – это лучшая жизнь, лучше быть в церкви, чем где-то в ресторане. Безусловно, человек взрослый понимает, что лучше сын, сын чтобы ходил в какую-то церковь, в любой деноминации, чем он будет курить и наркотики употреблять, и приносить и себе вред, и обществу. Ну, вот. Это вторая категория людей. Занимаются социальной службой. Мы, как христиане, тоже не можем остаться в стороне. Мы можем помочь им. Да? То, что не может сделать социальная служба, может сделать э, христианская служба, да? священнослужители, они могут с другой стороны объяснить. Да? Социальная служба, допустим, может определить работу, где-то направить человека, чтобы он все-таки из вот этого э, страшного тупика вышел. Ну вот, из безразличия, в первую очередь, к своей собственной жизни, к своей собственной семье и к своим собственным детям, чтобы он все-таки протрезвел uh -huh. ну вот, и увидел себя со стороны, и все-таки занимался, и делал, и упражнялся в благочестии в дальнейшем. Это вторая категория людей. И третья категория людей, это, как мы говорим, сироты. Да? Сироты физические, дети. Скажите, кто им сегодня в интернате рассказывает о Боге? Кто сегодня в интернате, я сам прошел через интернат, я понимаю, да, поэтому есть программы, которые направлены на интернат. Мы идем в интернат, мы несем туда евангельскую весть, мы несем туда христианскую этику, которая рассказывает о принципах жизни на Земле, потому что большинство из них, выходя из интерната, становятся бандитами, и государство как ни старается э, помочь им в этом, оно, оно абсолютно э, не может ничего сделать, потому что 70% из них сразу из интерната переходя через дорогу практически идут сразу в тюрьму. ну вот это статистика. да куда Назали. они? кто кто их мамы папы нет государства они уже не нужны уже повзрослели вышли из интерната если в интернате они были в какой-то ну такой клетке где их кормят одевают вроде как бы ну вот но они выходят за пределы интерната они не подготовлены к жизни и вот наша задача все-таки как-то постараться адаптировать это первое а второе Сегодня еще на Украине есть институт семьи, есть нормальные семьи. Где они? Они, конечно же, сохранились еще в церкви. Ведь недаром Бог проектирует на церковь и говорит, что церковь – это семья. Mm -hmm. Ну вот, вот эта параллель, она очень интересная у Бога. Да? Мы дети Божьи, и мы живем в одной семье, и, и живем в одной семье, и у нас один отец. Но Бог хочет, чтобы вот эта семья, Помогла тем детям, у которых нет семьи, тем детям, которые брошены своими родными родителями. Ну вот, все-таки их э, привести к Богу. Как можно это сделать? Кто-то может открыть двери своего родного дома, кто-то может помочь добрым словом, кто-то может этого ребенка научиться молиться. Ну вот, и есть такие интересные моменты в жизни нашего уже служения такого международного. Когда маленького ребенка забрали, ну, 8 лет мои друзья забрали из интерната, он побыл две недели в хорошей христианской семье, и потом попросил папа, мама, я срочно должен поехать в интернат. Они говорят, почему, сынок, у тебя что, плохо у нас в семье? Они говорят, да нет, неплохо, но мне срочно туда нужно. Они с грустью в сердце повезли его в интернат, думая, что ну, мы же вроде как бы для него сделаем все, а что-то ему в интернате больше нравится, что ли. И когда он туда приехал, он позвал всех своих друзей, Позвал, они прибежали, им было интересно, увидели, 8 лет, Да, 8, может быть, 9 лет. Вот восемь лет они забрали его. Ну вот, и он позвал их всех и говорит: я срочно, мне срочно очень надо сказать, он очень важный момент. Они говорят: что такое? Говорит: вы знаете, я я хочу вам сказать, чтобы вы молились. Я молился и Бог мне послал папу и маму. Вот видите, папа, вот видите, мама. Бог мне послал. Молитесь и Бог и вам пошлет папу и маму. Боже написано, Бог батьку серит. Да. Но, но кто их научит молиться? Угу. Поэтому надо идти в интернат, по возможности забрать детей, молиться о них. Ну вот. И Бог говорит, что истинное или чистое и непорочное благочестие перед Богом и Отцом есть то, чтобы презирать сирот и вдов в их скорбях и хранить себя неоскверненным от мира. Бог ставит такой эталон благочестия. Каждый человек, ну что такое благочестие, да? То есть благо – это самое доброе, что мы можем сделать ближнему своему незащищенному, да, по отношению вот к сироте, и в, там в этом стихе говорится о сироте, что вот это чистое непорочное благочестие, благо самое прекрасное и честь, это честь, что мы можем оказать кому-то милость и при этом не записывать себе заслуги, а сказать слава Богу, потому что вся честь и вся слава принадлежит всего лишь одному нашему Отцу Небесному, без него. Мы ничего бы доброго в этом мире не сделали, и он тоже об этом говорит. Без меня не можете делать ничего. И вот если человек живет не по Божьим законам, то вот эта жизнь это ничего. Пустая жизнь. Бесцельная жизнь. И вот Бог желает, чтобы мы оказывали милость и милосердие вот этим особенно сиротам и вдовам. Они идут параллельно. Это самые незащищенные и сегодня э, слои населения или группы, которые окружают сегодня нас. Это наша трагедия. І якщо ми не обращаємо внимання на ці категорії людей, то у нас нет ні чистого, ні істинного благочесть. Вадима Йосиповичу, дякую за гарне таке пояснення цих категорій нашого духовного сирітства. Ми зрозуміли, що з ним потрібно якнайшвидше розпрощатися, стати улюбленою дитиною Божою. І сьогодні, вже в рамках нашої програми, що б ви хотіли сказати глядачам, які вірю, уважно нас сьогодні слухали. Ну, я желаю, щоб всі люди. поняли, что они не только сотворены Богом, а что они могут стать сыном или дочерью самому прекрасному отцу. И я желаю, чтобы вы не остались духовными сиротами, а чтобы вы почувствовали вот это усыновление, вот эту радость, которая будет и в вечности, которую дает только Бог, ничто другое. Хочу пожелать всем, может быть, сиротам, которые нас будут смотреть, у вас нет мамы и папы, не отчаивайтесь есть тот, кто желает вас усыновить всегда. Это Отец Небесный. Помните об этом. Он любит вас. И в ваших стесненных и трудных обстоятельствах ищите прежде Его. Остальное все, поверьте, Он приложит к вашей личной жизни. И хотел бы пожелать, может быть, папам и мамам, которые будут смотреть нашу передачу, подумайте о том, где ваши дети. Где они? И, может быть, в тиши сегодняшнего вот вечера после этой передачи склоните колени и просто помолитесь Богу о ваших детях, о ваших внуках. Подумайте об этом. Да благословит всех нас Господь. Аминь.